консорциум общественных организаций, больших всеукраинских. Это Комитет по избирателей Украины, Общественная сеть опора, Лаборатория законотворческих инициатив и Украинский независимый центр политических исследований. Эти общественные организации уже, на много, уже на протяжении многих лет э, следят и контролируют избирательный процесс в нашем государстве. За две недели до нашего сегодняшнего обсуждения был проведен экспертный опрос анкетирования участников избирательного процесса. В нем приняли участие более 500 экспертов со всей Украины. Также 10 человек были привлечены и из нашего города. Это политики, это журналисты, это члены избирательных комиссий и независимые эксперты. Итак, сегодня мы попробуем обсудить, какие преимущества, недостатки заложены в законопроекте о выборах народных депутатов Украины в частности, формирование округов, территориальных комиссий, особенности списков избирателей, а также избирательную систему, которая необходима на сегодняшний день Украине. Ведь с тем, что у нас законодательство меняется под каждый выбор, нужно разработать уже одну избирательную систему, которая будет демократичной, прозрачной и поможет проводить выборы с с минимальными потерями. На сегодняшний день, по мнению экспертов, существует большое недоверие горожан, жителей, обычных людей к избирательному процессу в целом и политическим партиям в частности. А все из-за того, что на каждые выборы у нас меняются правила игры. Под каждые выборы делается, грубо говоря, новый закон. И вот о законопроектах, которые были поданы на обсуждение в Верховную Раду. А также о, всех, а также о, о прочем расскажет глава Одесской областной организации политик-избирателей Украины, Анатолий Спасибо, Елена. Добрый день. Да, действительно, мы собрались сегодня для того, чтобы поговорить о том, какой же все-таки избирательный закон нужен в Украине. Ну и поскольку у нас кроме Евро-2012 в следующем году еще парламентские выборы, то будем говорить именно о законе про парламентские выборы, поскольку другие законы, они тоже важны, но этот на сегодняшний день наиболее актуален и больше всех волнует, тем более, что уже, ж, в принципе, избирательная кампания в районах стартовала, округа уже активно окучиваются, кандидаты пиарятся, школы строятся, друга ремонтируются, и граждане осчастливливаются. А, ну, по крайней мере, где-то где больше, где-то меньше. А, значит, я единственное, что хочу подчеркнуть, что на самом деле задача не в том, чтобы я вам что-то рассказал, а в том, чтобы мы вместе это обсудили, поскольку, как действительно верно отметила Елена, я не знаю, сколько здесь присутствует экспертов, но Белдороднестровские -то эксперты тоже принимали участие в Всеукраинском экспертном вопросе. Вот. И я предлагаю тогда построить нашу сегодняшнюю работу таким образом, что я буду представлять результаты всеукраинского экспертного вопроса, в котором принимали участие белгарнистровские коллеги, давать какую-то позицию как затравку от комитета избирателей по тому или иному вопросу, а дальше я призываю всех максимально открыто и активно высказываться потому что мы не просто так собрались поговорить. В Одессе прошло уже два достаточно больших форума. Один 70 человек, другой 50 человек. Вот в сегодня заключительное мероприятие по Одесской области. Все предложения, все позиции, которые были высказаны на этих форумах по поводу избирательного законодательства нами кропотливо фиксируется и в конце концов будет по результатам всеукраинского обсуждения также сведено, сведен в Киеве в единый аналитический документ с предложениями каким должен быть избирательный закон. И эти предложения будут поданы в Верховную Раду Украины, в администрацию президента в Министерство юстиции и также через тех депутатов, то есть непосредственно официально напрямую в учреждение, а также через тех депутатов Верховной Рады, которые ну, понимают необходимость действительно честных и прозрачных выборов и готовы подавать от своего имени поправки общественности, они тоже будут внесены в порядке законодательной инициативы. Значит, но перед тем, как мы начнем работу по вопросу избирательного законодательства, я бы хотел презентовать вам вот этот вот пассивный для депутатов местных советов, который избрал, издал комитет в Украине». У нас это уже второй опыт, мы в 2006 году подобные пособия издавали, ну, расходилось на ура, вплоть до последних выборов, там буквально пару экземпляров осталось. Автор Борис Артемович Руснак, мы с ним подготовили в этом году обновленную версию, и 23-го, либо 28 ноября, э, этот вопрос сейчас э, согласовывается окончательно. Руснак приедет в Белгороднестровский для того, чтобы провести тут семинар для депутатов Белгороднестровского, Белго городского совета и районного совета, сельских советов, сельских голов, тех, кто пожелает приехать и присутствовать. Я поэтому Анонсирую это мероприятие. Конечно же, все, кто придут на семинар, получат пособие. И по вопросам конкретного участия, точных дат, места и так далее, вот с Еленой прошу держать контакт. Тогда предлагаю, те предлагаю.